А сегодня, мои маленькие радиослушатели, вы прослушаете новую сказку, которую написала Альфира Ткаченко. Болгарская сказка «Ветер и лев солнце». Солнце спустилось на верхушки деревьев, осветило полянки, разбудило цветы. Ветер, шалун, начал играть с кустами, качает их. А они наклоняются, недовольно ворчат. «Зачем вы меня будете? Я рос здесь, на полянке, совсем один, и мне было весело». Цветы пели и танцевали. По дороге проезжали дед и баба на ишаках. Увидели, как ветер верхушки деревьев раскачивает, и говорят: «Что это вы делаете? Ведь деревья здесь растут века. Им так хорошо в горах. Никто никогда не тревожил, а вы нарушили их покой. Вот примчатся гайдуки и вас накажут». «А что, гайдуки здесь часто ездят?» «Нет. Но если они услышат что-нибудь о том, что кто-то напал на деревья или бедных болгар, то обязательно примчатся сюда. Вот тогда попробуй с ними состязаться. А я успею убежать. Вон, смотри, какие просторы над Балканами. А там, смотри, дом какой-то. Полечи я к дому». И ветер улетел к старому белокаменному дому. Летел над горами, над полями. Видит, бедные болгары на земле работают, пашут. На край поля вышел лев солнце, зевнул и потянулся. Побежал по полю к болгарам. Испугались они тогда. Сели на ишаков и уехали. Не успел их лев солнце схватить. Тогда ветер забежал над ним. Начал шевелить его уши. Лев потянулся и ворча улегся на землю, уснул. Ветер шевелит его за уши, а лев солнца не просыпается. Тогда он позвал к себе на помощь дождь. Полился сильный ливень. Проснулся лев и грозно посмотрел на дождь. Поливает. «И что это ты мне не даешь спать? Я лев солнца! Меня нельзя тревожить! Я горы охраняю!» «Эйш ты какой! Он горы охраняет, а мы что делаем?» «Не знаю. Скажите». «Мы землю поливаем, а на земле деревья растут, кусты разные. А цветов сколько танцуют под нашими струями, просто залюбоваться можно. А я сейчас вот забодаю вас или топну копытом, и исчезнете вы. Вот тогда попробуйте землю полить». «Какой ты нехороший. Ведь цветам вода нужна, а ты жаришь, как пламя. Сгорит все вокруг». «Ну и пусть сгорит. Мне тогда места много будет». «А где же ты тогда воды возьмешь, чтобы пить самому?» Призадумался лев солнце. Перестал копытом бить. Турьи рога опустил, в землю смотрит, вздохнул. «Ну ладно, поливайте ваши цветы, но смотрите, не залейте. Вода-то, конечно, нужна, и я пить хочу. А то, воспустив горы, вы весь лес утопите». Начал дождь поливать лес в горах. Первый день льет, второй. На третий день взмолился лес. «Не можем больше. Почти все корни утонули. Листья отяжелели, держать тяжело. Макушки наклонились к земле, не могут разогнуться, а ветер воет над ними». Увидел лев солнце, как лес плачет, и выбежал на край горы. Топнул копытом и рога свои направил против ветра. Сопротивлялся сколько мог. Упал и не дышит. Увидел его лежащим на земле пробегающий лев-гусляр. Окликнул. Лев солнце молчит, глаза закрыл. Поднял тогда свои гусли лев-гусляр, заиграл мелодию. Песню затянуло солнце. Выглянуло солнце из-за черной тучи.
улыбнулась, начала своими руками лучами тучи шевелить. Тучи испугались и убежали далеко за моря. А жили деревья, макушками качает благодаря солнцу. Лес солнца лежал на краю леса. Голова с закрытыми глазами лежит на лавах, рога опустились. Как не играл Лев Гусляр веселой песни про солнце и голубое небо, так и не встал Лев Солнце, умер.